Ці глядачів нашого телевізійного каналу, програма розмова на тему. Запрошую вас до наступної бесіди на тему мистецтва. І я із особливим задоволенням хочу привітати гостя нашої сьогоднішньої студії, представити його вам. У нас сьогодні заслужений артист України, драматург Альберт Васильович Вербець. Доброго дня, Дуже приємно. І є у нас інформаційний привід, який власне і провів сьогодні актора до нашої студії. Але сьогодні ми скоріше будемо говорити не про його акторську роботу, так, Альберт Васильович, а скоріше про Я навіть от не знаю, як правильно сказати, чи робота це написання п'єси. Ну, для мене це, ну, безумовно, професія. значит, работа, но э, это больше это призвание, я не знаю, вот как-то так получилось, оно требует от меня, если в актерском творчестве, там сначала под там работа, а потом уже выходишь на, если получается, на какое-то вдохновение. А литературная для меня там mm -hmm. по-разному она у меня как бы профессия так вначале была как хобби а поэтому вначале вот я брался за пиротом вначале потом за машинку теперь за компьютер то есть, когда что-то меня задевало очень сильно, все мои пьесы практически написаны э, от того, что в начале был какой-то такой... Толчок, импульс какой-то. Да, да, импульс, удар такой угу. ну, сильный очень там. В Новоселе, допустим, на заводе я летел в самолете из Киева там, в Николаев. В самолете мне один инженер рассказал такую штуку, что чтобы вы цех сдать раньше времени, там... Там, технологию изменили, и государство будет получать на 200 миллионов в год меньше там, выручки, чем было бы, если бы чуть позже сдали. Это меня взбесило, это я тогда знал, что за всем театром Советского Союза платили 600 там, слишком театров 60 миллионов в год. А тут за ерунды 200 миллионов и вот это не соразится. Сюр... А потом я придумал сюжет какой-то и вот так Сколько? вот и с пьесами и в любом иного. и также экипаж летучего голландца писал. голгов там несколько по-другому, но все равно там я нашел какую-то такую. Тоже была отправная точка. Но, собственно говоря, Прежде чем мы чуть ближе к творчеству, я хочу сказать, что у нас, безусловно, как я уже сказала, есть информационный повод. И завтра, 21 апреля, открывается в городской библиотеке имени Марка Кропивницкого выставка Николайская книга местных издательств. И в рамках программы, в рамках выставки состоится презентация книги Альберта Васильевича. Книга под названием Из ночи в ночь. Презентация этой книги «Творческий вечер» Альберта Вербеца во вторник в 16.30 в библиотеке имени Марка Кропивницкого. Там, кстати, книжку, не то чтобы дарить, но, в общем, кто приобретет книжку, тому я буду подписывать. Автограф сессии. Да, автограф сессия. да, как это сейчас называют, да, автограф сессии. В этой книге... Все произведения, написаны драматически. Нет, не, не все, но ну, большинство. Те, которые, ну, те, которые Батные. я считаю, ну, так нормальными, состоявшимися, всего несколько штук не вошло просто по объему книжки. А так, в общем, это итог моей литературной деятельности за 68 -го года, в общем. 68, я первая пьеса моя, глубина, которая сюда не вошла, но это, это, это не было еще это, драматургии ну, с сегодняшнего своего понимания драматургии. Я ее поэтому так не, не включал ни в какие сборники, не пытался напечатать, не пытался перерабатывать, потому что там тема. Как бы уже прошедшие, которые... Нет, тема-то неинтересная, ну просто зачем? Оно как бы это первый ребенок, он пусть и недоделанный немножко, но все равно свой. Да. Альберт Васильевич, вот. Mm -hmm. Вы сказали, что... Для написания каких-то пьес были импульсы, толчки, но вот в частности вот такая -то информация, которая ну, вдруг прозвучала в самолете от случайного собеседника, mm -hmm. от случайного человека, а такие пьесы как Голгофа к ним тоже был толчок определенный, потому что здесь может быть не столько, хотя по... любую из них можно обратить в произведение на злобу сегодняшнего дня, но человеческие страсти. Человеческие эмоции, они как были тысячу лет назад, пять тысяч лет назад, сегодня и завтра и ну через да, тысячу да, лет тоже они тоже дум. не будут. Менять. Вот с Голгофой у меня очень интересно получилось. Я так и не задумывался никогда над проблемой зарождения христианства. Ну, сказать, верил в Бога там в меру своих. Так сказать, религиозности, но как-то писать об этом, но я ставил спектакль театра Франко, там была такая молодая актриса Наташа Сумская, сейчас очень да. большая актриса по Украине, да, мне кажется, и по всему постсоветскому пространство я надеюсь, что и в мире, потому что мы с ней как-то очень дружны были. Она после того, как э, я закончил там свою работу, она через некоторое время говорит: "Альберт Васильевич, вы не могли бы вот как бы для меня чего-то написать, потому что молодая актриса не очень занята тогда была, mm -hmm. и был такой актер Трацюк там очень интересный такой" нервический парень, очень, очень творческий человек, он потом, к сожалению, ну, куда-то из столицы исчез, и я даже не знаю, где он сейчас и что с ним произошло, но вот на них двоих я хотел вот что-то придумать. А так как, вот возвращаясь к Голгофе, первой моей глубине там пьеса, то есть вот основная у меня тема в творчестве, это э, как бы выход личности на подвиг. Вот как он, вот обстоятельства так складываются, что ему надо Пожертвовать жизнью, пожертвовать собой. Вот это не очень непросто. Это в голливудских фильмах, там, вышел ого, да еще живой остался, перебил там всех. А в жизни это любой удар от смерти. И вот надо отдавать жизнь. Как это? Вот в первой пьесе там, на полчаса вот раскрутил вот, желание пойти, не желание, а ос, осознание того, что надо идти. И в Голгофе вот для Наташи я а, придумал и вот такую ситуацию. Мария Магдалина, Иисус Христос. И, вот, и потом стал, ну, поскольку вот меня эта тема а, как бы заинтересовалась. И вот личность, Христос, ведь он и в Евангелии сначала человеком был, вот, и вот его как бы рождение от человека. Прохождение от, вот этого пути. От... Да, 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 и Христос. осознание, и как бы... Ощущение себя вот этой личностью. Да, да, ну да, и какие-то поступки надо совершать. Мне за эту пьесу, я, то есть я написал для них, они почитали, испугались, говорит, Наташа говорит, я им боюсь. Потому что религиозная тема там, ну, Иисус не решается сразу. Ну, драматургия это не, не просто. Ах, я такой, я пойду. Это в коммунистических пьесах там было. Вот он герой, поэтому да он поэтому ничего. Идет совершать а тут человек через э, какие-то препятствия идет. Несколько. Потом все говорили, э, это одна актовка была. Потом э, уже Саша Кравченко, который был у нас актером. Зоя, у него молодая жена, тоже. И мы хотели втроем сделать это. Я, mm. Понти, ну я кто? Понтий Пилат. А они, он молодой, был красивый, и Зоя, Мария Магдалина. Я написал полную пьесу, ну тоже что-то не заладилось, хотя мы уже собирались работать. Mm -hmm. А потом в Министерство принес, они говорят, тоже. Эта, ну, то, есть -то вот, вот так как прямо вот завтрашний вечер будет называться нерекомендованный вербец. да да вот да, да не это очень вот как бы нерекомендованно это меня всю жизнь вот, как бы преследует и в актерской тоже профессии и звания мне вот давали как-то не, не, не сразу да. и с натяжкой в союз писателей принимали не сразу и с трудом сорок пять лет, хотя, в общем, считалось, что я достаточно уже творчески способная, да, способный драматург. А ну, вот как... ну вот все-таки я вернусь к Голгофе. Может быть, вот сейчас для наших зрителей. Да, вот, и, да, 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 я э, не, это не спонтанно, я сам просто вы мне напомнили, сам хотел показать то, что завтра. Ну, кусочек э, того, что будет завтра в библиотеке э, Крапивницкого, там я буду э, как актер показывать э, отрывки из спектаклей, спектаклей, идущих в театре в нашем. И отрывки из пьес, которые я написал, которые, которые я тоже буду, ну, играть не играть, я буду доносить э, смысл э, э, сцен, которые я буду показывать. И вот э, одной из сцен будет Голгофа. Вот э, Иисус Христос и Мария Магдалина. Вот то, что я э, о чем перед этим говорил, вот это стремление взять на себя страдания там людские все вот все происходящее в мире надо что-то делать с этим миром который погряз там во всем и вот сцена э, с марией магдалины да я только как бы боюсь все-таки актер на телевидении приходит с хорошо подготовленным материалом там или э, с, э, с персонажем в роли, которой он играл, и четко знает текст или выучил там месяца два. Я буквально э, готовился полтора дня, позавчера это придумал и э, чтобы не получилось, вы меня простите, как. В том анекдоте с Вовочкой, я вам его расскажу, что если я запнусь там или что, то вы меня простили. А такой анекдот. Учитель вызывает Вовочку к доске и говорит, Вова, ты учил домашнее задание? Учил. Ну, рассказывай, Вова. Басня. Какая башня? Лягушка. И волк. Ну ты не волнуйся, Володька. Что ты, что ты разучил? Давай смелее. Лягушка. ну ну И что она увидела, и что? И захотела. Чего она захотела? И захотела с ним сравняться. Ну и как она сравнялась? вот такой вот анекдот, это ну, просто для разрядки. А сейчас я попытаюсь вернуться все-таки к Голгофе. Да, Голгофе. Давайте, серьезно. Фух. Серьезно, сложно теперь зря я это дело затеял. Mm -hmm. Ну, сейчас попробуем. я начинаю, да? да. Не просто вызвать вдохновение. Тот взрыв глубинных волевых энергий, который взбудоражит сердце, может, которому льнут душ, из которым в вагоне в воду насмерть рвутся люди. Я помню, ты умеешь быть владыкой сердец и мыслей. Я ведь был засенчив, робо ранимый, а очень замкнут. Чужих боялся, сторонился близких. Рос нелюдимым, девочек диш... дичился. Но как же стал ты? От великой боли, от беспросветной муки. На заре этого мне проснулись силы неревные. Не мог смотреть, как погибают люди среди алчности, среди злобы и разврата. Желание истязать себе подобных не может жить извечными сердцами. Так прекратится род людской. Конечно. Я решил противиться трясине, которая засасывает в бездну не только слабых, но и сильных мира. Сплошным болотом стала Иудея. И это в обезвоженной пустыне чтобы захлебнуться в чавкающей мыли бессмысленного сосуществования, завистливого мелочного чванства с обшарпанной, прогнившей лютой злобой, искать особой местности не надо. Волотом может стать любой пригорок. И крошечное недоразумение разверзнется глобальной войною. Где нет любви, там мира быть не может. Я тогда отбросил нелюдимость, переступил через свою натуру, презрел плевелы вековых устоев, которым подчинялся, чтобы к людям прийти с открытым, искренним участием. Я подчинил себе свою волю. Я говорить с толпой научился. Я владел законами внушение, всем овладел, что может человека возвысить над забитой робкой массой. К той личностной и целостной вершине, с которой человек имеет право брать на себя страдания людские. А если в человечестве созреет потребность к осознанию обновления, ответственность он взять имеет право перед Творцом, за будущность народа за избавление заблудшей паствы от скопища разнузданных пороков, которыми кишня кишат жилища и бедных, и богатых иудеев. Ты говорил, и в логове порока сумеет выжить истинная святость, и что неистребима добродетель, ты говорил, что в нашем бренном мире добры все люди. Да, они добры. И лишь смердят под гнетом обстоятельств, под гнетом жалкой и ненужной власти. Вот такой вот, как бы, Отрывок, который, ну, вот, вот про это в пьесе, в основном про это, ну, там всякие, и с Понтием Пилатом, сложности у Марии, и Марии, там три образа такие, ну, все вот зарождение э -э, вот, веры, как, с моей позиции, как мне кажется, но это только повод, там, ну как бы, мне все-таки вот личность интересная, личность, которая возвышается над миром, которая имеет право брать, то есть как человек к этому идет. Это очень, ну все, и, вот есть, ну я, конечно, не сравниваю тебя ни, ни с кем, но вот я во всех пьесах, я, если идет, чтобы я, хватило бы меня или нет, а если хватило бы, то... Готов, до какого предела бы хватило? Готов ли я пожертвовать собой? Вот Это сложно, потому что на словах мы все, а драматургия такой, чтобы было интересно и правдиво, надо ну да, вот самому тоже, пережить да, это. Зритель да. тоже должен в это верить, в конце концов, да. потому что если ему показывают какую-то выхолощенную совершенно картинку, то... Да, конечно, ну просто, да, даже в детективах мы читаем, вот он, Бог пришел, нет там препятствий какие-то создают, чтобы было интересно, чтобы интрига была. А тут я в этом не копаюсь, я копаюсь, интрига в поворотах человеческих желаний, там, стремлений или так, от отвержений каких-то ну вот вот это меня больше интересует чем ну повороты там у меня в общем камерные ну то есть не такие скорее для малой сцены да да вот да, да, да да на малой то есть вот разбор копание в личности человека мне вот э, конечно как бы громко говорить но так получилось, что я читал, когда на семинаре э, Новоселье и э, Лина Костенко, она в Ирпине это была, она там была, ее пригласили, не я пригласил, я моя, молодой тогда, совсем зеленый был. И она пришла, послушала, потом она там отдыхала и такая, и, подошла ко мне, и мы с ней несколько... Дни гуляли вечерами. И она попросила еще вот на Василия, и а, она сказала, что вы очень э, напоминаете, вот у вас есть что-то от Достоевского, вот копание в, в сердца. Потом, ну, это пошло там по Киеву, э, там смешно, но ну, Вербер-Достоевский полушуткой так. Это, но потом она как-то не забыла и меня с трудом принимали в Союз писателей. Она была в комиссии. Она там говорили, ну мне рассказывал Коломеев был такой драматург известный украинский. Он рассказывал, что она, ее спросили. Она говорит, его надо принимать. Ее спросили: вы берете на себя ответственность за этого человека? Она говорит: да. Вот Какая такой... Прекрасная рекомендация. Да, прекрасная, и вот метро Кремень, он постоянно говорит, что вот Лина Костенко дала мне рекомендацию. Крестная мать, по сути. Ну да, да и она ними, мне книжку... Ну, вот и те три э, вечера, которые мы с ней гуляли, она рассказывала, почему-то там... Мне было там 36 лет, совсем молодой, 37 Ну, Не, не важно, ну вот так... Э, про свою жизнь, вот про проблемы вот, не рекомендую Она же тоже не рекомендована, ну, вернее я тоже, как и она, не рекомендован. И вот ее боль, она, я считаю, украинской цветаевой такой. Вот она слишком для меня. И до этого была очень большой личность. Я поэзии, я к поэзии отношусь трепину, потому что сам... Ну, умею там рифмовать, но поэзия для меня это что-то такое Ну выше. да, вот тот, тот отрывок, который прозвучал, это не столько... Поэзия этих слов, она несколько в другом. Она не в том, чтобы правильно рифмовать да. и сложить да, в определенном да, да, порядке да. соответствие эти слоги ударные и безударные. А поэзия этого произведения совершенно в другом. Альберт, к сожалению, у нас осталась буквально минута эфира нашей встречи сегодняшнего. Да? Время потрясающе Серьезно? пролетело, да. Но мне бы хотелось еще раз напомнить вот о творческом вечере, на которую смогут прийти зрители нашей программы Николаевцы. Это 21 апреля в 16.30 в да. Николаевской городской центральной библиотеке имени Марка Крапивницкого. Да. Нерекомендованный вербец. Рекомендован нами абсолютно. Да, точно. да, да. да. Приходіть, я дякую. Да, дякую, Альбе Васильовичу, за сьогоднішній день за вашу книгу, яка mm. ми не стили, ну, буквально ні про що поговорити. Вона насправді з двох частин э, складається. Тут є п'єси для дитячого театру. Але я думаю, що буде ще у нас нагода поговорити. Тим більше, що сподіваюся, будемо знімати і зможуть наші глядачі побачити нерекомендованого вербиця, рекомендованого нам mm. так, такий, Таке запрошення. Отже, до наступних зустрічей наші студії, mm. в нашій академічному... студії. Я з вот, Є можливість виговоритися вже як. как писателю, как литератору, как актеру я уже как бы все, э, ну, не степени. Не треба, не треба ставить ни крапку, ни много крапок. А мы знаем, что есть продолжение. Есть тема продолжение. Далее будет. Да, <laughs> буде. С удовольствием приду. Да. Далее будет, шановные друзья. Залишайтесь на нашей хвиле. Хай счастить. В эфире побачимось.